Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина и наши новости. И снова о наболевшем, о якутских и наших буднях, которые состоят в основном из проблем. Первоочередные наши задачи и проблемы – это еда, лечение и стерилизация. Отдельная статья расходов у нас – это корм. Покупать оптом выгоднее, дешевле. На каждой передержке в день уходит по 2 мешка. На 3 передержках 6 мешков в день. Постоянно закупаем то на одной, то на другой передержке. Друзья, нам также нужна помощь ваша и на корм тоже. Помогите, помогите, пожалуйста. Не с голоду же им умирать. Без всего этого нам не выжить. Мы постоянно кого-то лечим. И в данный момент тоже на таблетках и Гоша, и Дэми. Только на неделе закончил пить таблетки Алтай, который пил их с сентября по апрель. Вылечено много щенков и подростков. Это Кеша, Барби, Пчелка, Леди, Степа, Марго, Майя и другие. Недавно вылечили и Симу, помните, рыжую красавицу. Нашли на обочине дороги в январе, обмороженной, избитой машиной. У нее оказалась венсаркома. 1,5 месяца лечения. Друзья, у нас не хватает времени рассказывать о всех больных и течении болезни каждого. Слишком много внимания мы уделяем делу спасения тех, кто сегодня и ежедневно находится в опасности в Якутске. Но лечение спасенных никто не отменял. И, конечно же, лечим. Поэтому не всегда видно. Мало говорим, но много делаем. Иначе не успеем спасти других, вывести других. И вот Симу мы вылечили. А теперь такая же проблема началась у кобелька Акиты. У него тоже венсаркома. Акита выживал в Якутске возле кафе, будучи выброшенным хозяином. Скромный, тихий, никого не докучал. Потом отлов и ППЖ. Вот оттуда мы и забирали его. Все как обычно, по плану. Начали кастрировать и обнаружили венсаркому. И снова это венсаркома. Нельзя запустить. Чем раньше начнем лечение, тем меньше химии придется делать, пока она не разрослась. И опять проблема денег и транспорта. Кто будет возить еженедельно на капельницу, на химию? Опять искать транспорт. Это в области, не Москва. Опять поиск лекарства и нечем оплачивать. Наша Дэми оживает на глазах. У нее хороший аппетит, выходит ненадолго погулять, начинает проявлять интерес к окружающему миру. Впереди солнышко и тепло. Надеемся, оттает малышка, выздоровеет, и найдем мы ей семью. Друзья, помните несчастного рыжего Чарли? Умирал в Новый год в ангаре. Потом умирал окровавленный в ППЖ от сородичей, гонимый ими. Но самый злостный враг для него – это человек. Досталось ему от человека по полной. И вот за такого непростого парня мы взялись. Забрали его с ППЖ. Пройдя с ним огонь и воду, сменив 3 передержки, не раз вызывая ловца, чтобы подойти, чтобы кастрировать, почистить зубы, поставить чип, одеть ошейник. Вот Степашка пришел котиком. Вот, скажи, да, Степаш? Вот, Степаш, ты не боишься котиков? Они тебя не боятся. Че, пойди познакомься со Степашкой.
ваши котики, да? Ну чего ты обиженный такой? Ну ладно, ну что Степаш. теперь? Ну поводочек у тебя. Вон все за тебя, видишь, ребят, переживают там. Думают, Степашечка. как Степашка в гости пошел. Да, Ой, смотри, котенок, смотри. смотри. Котенок к тебе ластится. Видишь, они как Ой. ты им всем понравился. А ты не хотел идти в гости, да? Вон, видишь, Скажи, даже я дома Чупа, хотела видишь? быть. Да Чупыч к тебе пришел. Степ, ну ты что застыл-то, малыш? Чего ты, Степаш? Ну ты не переживай, все у тебя хорошо будет, Степаш. Здесь место, где будет жить. Вот это матрас специальный, игрушка. Там еще место. Вот. И вода, и все дела. Вот смотрите, я вот там даже дырочка есть. Там- Если холодно будет, дверь будем закрывать, пусть туда Вот, уходит. все. Если пройдет, я просто не знала размер. Для начала вот она очень классно подготовила, так что все дела вот. Вот. Свет здесь включается. Я ему на Свет ночь и- оставлю. Пусть он мне не боится. Все. Нет, нет, нет. Он сможет и даже на улицу выходить там. Вот, Да, ну все. вот смотрите. И на улицу сможет выходить. Если он соберется выходить, то кусты я вот эти состригу, поддончик сюда положу. Ну, сейчас, я говорю, снег сошел только 2 дня как. Здесь такие барханы были сугробные вообще. И, наконец-то, Чарли наш в семье, в самых добрых ручках у Ирины и ее сына. Казалось бы, ну что тут не жить? Хотел быть ближе к земле, не захотел в квартире, пытался выпрыгнуть с 10-го этажа. Так, пожалуйста, живи на земле, в хоромах, вкусное мяско, ласковый голос Ирины. А нет, не захотел, сбежал, подкопал. Ну что не живется? 5 дней без сна и отдыха. Взяв отгулы, Ирина носилась в округе в радиусе 5 километров. Помогали звонки людей, которые видели его пробегающим. В общем, с трудом, но поймали его. Надолго ли? Дай бог все сложится, и он поймет, как ему повезло. Ведь он очень умен, наблюдателен и смекалист. Вот такой вот он, Чарли. Чарли, Мишка, Патрик, как только мы его не называли. Мишка, образуемся. У тебя есть дом, тебя любят, наконец-то. Ты должен быть счастлив. Друзья, зимой мы как-то рассказывали о якутском рыжем мишке, который не может жить без лекарства ветмедин для сердца. Без него он умрет сразу. Живет он у пенсионерки Елены в Воронеже, у которой пенсия столько, сколько стоит 2 пачки лекарства. Сейчас лекарство заканчивается, и оно подорожало, и купить не на что. Видимо, Мишке предстоит умереть, как закончится лекарство. Когда была возможность, я выделяла на эти лекарства, но теперь не знаю, как вылечить тех, кого курирую, и которые тоже умрут без лечения. И как быть?